Что нормально происходит? Там? Только суши похавал, короче, смотрю, тут такие моменты Да, уже, да, блядь. Здесь вот стояли, там дрались. А что они там делали? А не знаю, это там одни там цыганы, и эта женщина, как бы, они сначала здесь были, Да. а эта женщина этого взяла за карман, держала, Да. потом подошли Да, моменты, да. спросили, что здесь такое. Типа, Ага. Она говорит, что он не отдал ее телефон, а он там, не знаю, там, Нормально. потом взяли. А сначала какой-то там другой чувак. Вяжет, короче, блядь. Ай-яй-яй-яй, джапату карминджа, ёб твою мать, я твой мама в рот ебал, трубу шатал. Хайду чава. Ипхоля ла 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 ла. Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Цвери, да-да-да-да-да. Чё вы тут, короче, сейчас вам всем очко порву. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Родная, я вернусь. Все, ладно, надо съебывать отсюда.